Добрый день, меня зовут Надежда, я из города Искитима, Новосибирской области. Хочу вам рассказать о продукте Биозан «Здоровые легкие». Я человек, у которого хронический обструктивный бронхит с бронхоэктазами и плюс астма. Я стала употреблять продукты «Здоровые легкие». Вы знаете, у меня стала отделяться мокрота уже нормального цвета, какая она как бы при кашле должна быть. Вот. Мне стало намного легче, я стала меньше пользоваться ингаляторами, которые я при астме пользуюсь. Так что желаю всем, кто хочет себя оздоровить, попробовать и пользоваться.